Собственно, вот мы закончили установку камина, о котором я рассказывал в предыдущем видеообзоре. Работает превосходно, то есть горение ровное, интенсивность горения регулируется вполне себе качественно. Значит, так она работает в закрытом режиме. Ну, понравилось мне, признаться, у Пиазетты ручка прикольная Шибера, то есть как, знаете, на газовой комфорке. Вот. Ну, работает в любом положении практически, поэтому за счет противоугарных щелей нету никаких проблем с тем, чтобы угарный газ мог пройти в помещение. Внимание на одном моменте. Здесь у нас над топкой получается висячий короб. То есть он нигде не крепится к поверхности, ну, ни к полу, ни к потолку в том числе, потому что там вставлена щель на усадку, то есть подвижки древесины какие-то. Чтобы избежать деформации короба в ходе этой обсадки, этот короб сделан полностью висячий, то есть он держится только за стены. Путем конструктивного размещения металлопрофильного каркаса этот короб надежно, прям, не пошевелит, то есть он не болтается, мертво стоит. Вот. Ну, вот это достаточно сложный момент, немногие с этим справляются. Ну, у нас уже огромный опыт, поэтому вопрос не сложный для нас. Ну, на втором этаже дымоход тоже зашит в короб, ну, там особо ничего интересного, поэтому рассказывать об этом не буду. Впоследствии этот короб будет отделан декоративной штукатуркой, предположительно, ну, возможно, с какими-то дополнительными элементами, там, камушек какой-то и так далее. Нижняя часть будет отделана тоже либо штукатуркой, либо плиткой. Ну, на мой взгляд, плиткой удачнее, потому что штукатурка все-таки будет сбиваться там, ногой, кочергой и так далее. А на вот эту поверхность будет уложена столешница, ну, либо из мрамора, либо из искусственного камня. Соответственно, на высоту этой столешницы оставлен зазор, то есть сразу, чтобы все можно было предусмотреть, поставить практически любой материал. Такие же зазоры оставлены везде по периметру топки, по всему контуру. Ну, с тем, чтобы не столкнулись люди с тем, что иногда сюда ставят камень, ну, какой-то там толстый, а потом у них дверца не открывается, потому что не предусмотрено это было. Вот это тоже очень важный момент. Ну, соответственно, под камин есть отверстие для забора воздуха, впоследствии там будет декоративная решетка. И такие же решетки выхода из короба. То есть короб внутри полностью зеркальный, соответственно, воздух, забираясь снизу, проходит вдоль топки и выходит из этих решеток уже теплый. Таким образом мы получаем и эффективное конвекционное движение теплого воздуха, и топка не перегревается. То есть, что важно, потому что металлические топки, ну, что чугунные, что стальные, очень трепетны к перегреву именно. То есть стальные топки может повести, то есть будет какая-то деформация металла, ну, а в чугунных топках просто лопаются прям стенки, то есть когда этого нет. Сталкивались с такими вещами, поэтому это очень важно. Ну, собственно, все.